Давай, пока. Что хорошее. Я не вижу. Тихо, тихо, я его поднять не могу. Да подожди. Вот. Есть. Вот вот такой голавлик клюнул. Долго ждали. Вот он и есть. Снял? Да. Красавец. Поклевку не снял, она и сейчас снимает. Давай, Сергей. Сейчас надо показать ее. Ну, еще в камеру еще покажу. Такой голавлик.